+2 на улице заехали на автомойку самообслуживания АСЛ в Батайске. Грязная машинка вот такая вот у нас. Собственно, 50 рублей где-то ушел на пин. На улице +2. И ветер ощутимо. Вот решили помыть коня нашего. Пошла уже грязь.
60. Это уже третий. Так вот у нас помылась машина. Еще 25 рублей у нас осталось. Чистая вода. Помылась наша машина. Что у нас в итоге? Что у нас с температурой? На улице уже плюс 1, холодает. $150. И вы выехали на чистом автомобиле. Диски. Вот такая мойка SF за 150 рублей. С воском, косметической водой.